Русский поэт. Выше неба только лишь эфир, а под небом города и страны. Сам себе и гений, и кумир, врачевал поэт безмолвно раны. Был наполнен до краев потир. После ночи с мыслью покаянной пробудился примиренный мир. Дух, скитаясь в темноте стеклянной, белый свет большой и безымянный, произнесший слово сотворил. И когда поэт заговорил, за окном, вдали земли туманной, белый снег едва припорошил скифский мост спасения души.